Представляю вашему вниманию печь-камин с большой каминной дверцей размером 4 на 5 кирпича, сложенная по техническому решению Игоря Викторовича Кузнецова. В дополнение к этой печи идет русская печь с термометром. То есть после протопки печи можно готовить с удовольствием и очень вкусно. Кирпич Кема с фаской. Фурнитура прочистных дверец Везувий, хлебная камера Везувий, каминная дверка Молодой Урал.